Peugeot 308 11 года. Проблема в том, что была лопнута пружина передняя. Лопнула просто при повороте руля, на месте был щелчок. В общем, купил пружины новые, стойки, опорные подшипники. Все это дело заменил. Вот, пробег где-то я проехал километров 500 плюс-минус. То есть ситуация такая, может быть, будет слышно. Скрип при повороте руля. В общем, такая ситуация. Может, кто подскажет. Просто не знаю, на что грешить. Вот. Запчасти не оригинал, но и не дешевый галимый Китая. Серединка золотая, скажем так. Вот. На что грешить, не знаю. Может, кто даст совет, подскажет. Спасибо.